Парни, всем привет! Сегодня видео будет у нас про какой-то загадочный стук в моторе. Излишний шум из мотора. Вот. Сам пока не знаю какой. Владелец автомобиля приехал на час раньше, чем у меня рабочий день начинается, чтобы мотор остыл и чтобы выявить этот звук. Сами понимаете, через микрофон, через видеосъемку это все сделать как бы адекватно вряд ли получится. Это знаете, как вот есть там обзорщики хай-файную стереосистему, например, показывают на ютубе. Ну, это так, передать суть. Но мы попробуем, все-таки это стук, все-таки это шум, он на определенных оборотах слышен отчетливо. Но я еще не слышал, это со слов владельца. Вот, так что погнали, парни, сейчас вот прям вот без монтажа, без ничего. Тут у нас Сан Саныч. Здравствуйте, товарищи. Вот. У нас тут лебедка, да? А у лебедки где-то КЗ. А где КЗ, это ХЗ. Ну, бывает так. Вот. Автомобиль у нас. Так, ну что, заведем. Автомобиль простоял час-полтора. Сейчас послушаем его. Ага. Поднимаем обороты. Чуть-чуть повыше. А теперь плавно-плавно снижаем. Так, но я только слышу какой-то шум от ГРМ. Слышу шум от ГРМ. Но на двухрядке это как бы в принципе норма. Сейчас мы сканером попробуем выставиться. Сканер, чтобы поддерживал определенные обороты, и послушаем. Угу. Там дальше еще будет тоже. Блин, ну это в такт коленвала. Именно частота вращения коленвала. Так, и сейчас мы попробуем этот звук выявить. Владелец говорит, что под нагрузкой он проявляется. Он сейчас на ручнике будет трогаться. Я его слышу. Глуши пока. Что-то, по-моему, полный ущерб с раздатки либо с... Ну, возможно, снизу. Ну, блин, он сверху тут хорошо слышен. Именно с частотой вращения коленчатого вала. Вот. Ну, что мы можем сделать сейчас? Первым делом посмотреть давление масла в двигателе какое. Вот, по идее, под нагрузкой вот шатунный палец шатун поршень, он как бы под нагрузкой пропадает обычно.
На разгон мотор тихий, а на сбросе он та-та-та-та-та-та-та тарахтит. А это все-таки очень похоже на поршень в перекладке. Ну, тоже там у этого звука есть разница при наборе оборотов и при сбросе. А тут как-то он просто жестко под нагрузкой тарахтит. Сейчас я еще залезу снизу, послушаю. Давай еще раз такой же фокус сделаем. Только я уже сейчас снизу послушаю мотор. Давай на сброс еще, может быть. Нет, это четырехки. Давай также на ручнике, только долго тоже не три сцепления. Да. Нет, это в моторе. Это в моторе однозначно. Глушим пока. Так, ну что, друзья, какая будет версия? Вот именно под хорошей нагрузкой в натяжечку. Та-та-та-та-та-та-та-та у нас. Причем, если бы это был бы компенсатор, клапан там, либо ГРМ, частота была бы другой, меньше. А это вот именно частота вращения. Если поршень в перекладке, да даже шатунный палец, это, конечно, хреново. До этого долезть. А чтобы это выявить, это нужны мерительные приборы. Ну, мне, кстати, подписчик один писал, вернее, звонил даже, интересовался. Вот я думаю, что звук похожий, но он у него был только не под нагрузкой. При прогазовке, при нагрузке этот звук у него исчезал, а именно был на сбросе. Интересно, интересно. Ну вот, парни, что мог передать, передал. Звук явный, звук примерно с передней части двигателя. Со слов владельца, он изменяется по мере прогрева двигателя, то есть на холодную он более явный. При прогреве его можно добыть только под нагрузкой, например, попытавшись тронуться на ручнике. И напрашивается только то, что что-то с поршнем, либо с шатуном. То есть напишите, кто что думает. А чтобы видос не был коротким, сейчас я вам кое-что покажу. Вот у нас тут настоящий владелец УАЗ Патриот. Ходит, помогает, откручивает, мешается, все как надо, да, Сань? Такое только приветствую. Да. Вот. Сняли бампер, открутили механизм. Сейчас Санька посмотрит, что где тут как. А мы пойдем, ну, похвастаюсь вам. Похвастаюсь. Скоро будет все круто. Покажу, как это будет выглядеть. Вот. Ну, раз рубрика вскрытия посылочки. Ну, парни, без вас я уже вскрыл. Один. В коробочке коробочка. Вот здесь вот такая вот штучка. Сейчас мы откроем не спеша, без суеты. Вот такая штука. Многие догадались, наверное,
что это такое. Сан Саныча просто не хочу отвлекать. Вот. Это у нас приспособление для установки вот таких вот бронзовых направляющих втулок. Смотрите, какая роскошь. Качество обработки. Сейчас я жду, еще разверточки должны прийти. Потому что вот эти вот направляйки, их надо делать по максимальным зазорам. Максимально допустимым зазорам, либо как можно дальше отойти от минимальных зазоров по сравнению с чугунными. Сейчас все объясню. Вот. Это у нас на 406-409 двигатель, он же ВАЗ-2108. Вот. Компания Автомастер Курск, АМК. Заказал я у них еще седла, но седла, они, ну, грубо говоря, у них малое производство, и седел у них нет в наличии, они их изготавливают мелкими партиями, но все-таки я жду. Вот так вот. В каждой коробочке 8 направляек. Вот такие вот изделия. Потому что, друзья, мне надоело то, что у нас в магазинах предлагают купить новую головку блока. Теперь мы будем это все дело менять, устанавливать. Нету стопорного кольца у нас здесь просто такой выступ. Вот. И делается это следующим образом. Устанавливается направляйка на приспособление. И вот этим приспособлением направляйка усаживается в корпус головки блока. Вот такая вот штука. Как вам? Еще мне сейчас придет комплект для замены седел клапанов. Там мечики такие большие, которые в седле нарезают резьбу, потом в седло что-то типа заглушки вкручивается, и седла выбиваются. И также для установки седел все приспособления взял. То есть теперь мы будем глубоко ремонтировать головки блока, потому что пришла пора, когда у нас эти машины наездили хороший пробег, и сейчас массово эти бошки поедут, потому что уже по пробегам автомобилей все подходит к тому, чтобы головки нуждались именно в таком ремонте. Все-таки можно отремонтировать на штатных деталях, но цена такова за ремонт в соотношении с новой деталью. Цена такова, что необходимо вот людям дать какое-то улучшение, чтобы они понимали, что вот эта работа, которая произведенная, она сделала им, как сказать, этот узел, головку блока, качественней, чем нежели они купили бы ее в магазине. Поэтому, ну, у меня такие вот мысли, такой замысел. Еще раз покажу вам вот эти вот коробочки. Теперь у нас сколько? Вот один двигатель у нас. Вот второй. Пока на два двигателя у меня полный комплект есть. Но также есть мнение, в том числе и уважаемого мной
Медведева, это все его знают как Родоса, вот, который такие втулки рекомендуют ставить только на впуск, на выпуск чугун. Вот. Преимущество этого материала в том, что он лучше работает при малых смазках. То есть, если у нас сальник не пропускает совсем масло на втулочку, хотя он, ну, понемногу, по чуть-чуть он пропускает. Вот. Преимущество материала в том, что он хорошо взаимодействует с клапаном при сухом трении. Хорошая теплопроводность, бериллиевая бронза. Отличная теплопроводность, хорошо убирает, снимает температуру с ножки клапана. Но также есть и минусы. Минус в том, что, опять же, по мнению Родоса и многих других, что на выпускных клапанах могут быть подвисания клапана. Поэтому на выпускных клапанах нужно делать зазор больше, либо ставить чугунные. Но мы попробуем по-всякому. Это будут эксперименты. Ну, у меня это будут эксперименты, потому что я этого еще не делал. Но мое предположение, что в гражданской езде, где мотор не будет испытывать постоянных максимальных нагрузок, эти втулки вполне себе будут хорошо себя показывать. Тем более износостойкость относительно чугуна у них, ну, намного выше. Всю информацию, что я почитал по этим материалам относительно чугуна, бронзы, вот, все склоняются, конечно, к бронзе. Ну и чугун тоже, кстати, очень-таки уместен в направляйках. Но опять же, какого он качества? Качество обработки, качество центровки клапана, то есть внутреннего вот этого вот сверления, внутреннего отверстия относительно внешней обработки. Это, конечно, все очень важно. Вот. Так что, друзья, вот такую штуку хотел вам показать. Следующие головки, которые мы будем делать, если там будут разбитые направляйки, то в этих головках будут оказываться вот такие направляйки. Так что на этом пока все. Ну и так, друзья, вернемся мы к лебедке, наверное. Надо ж что-то поснимать-то. Так. Газета «Технический мазохизм». Технический мазохизм — это книжка по УАЗу. По эксплуатации. Это Камасутра. Там с картинками даже. Вот. Всё, готово. Так. А расскажи, у тебя с этой лебедкой до этого какая была проблема еще? Проблема: при первом лебежении раскрутился кулачковый тормоз, просто раскрутился. Там три длинных таких болта тоненьких. Ага. Он раскрутился, она мотала, но в холостую. То есть барабан не сматывал, она крутилась. Все, внутри. понял. Я ее разобрал, закрутил, поставил на этот, на фиксатор из было. Вот такая лебедочка у нас. Вот, и чтобы нам все это диагностировать, нам нужно было демонтировать блоки. Как эта штука красная называется? Размыкатель. Размыкатель, во. Вот, Сан Саныч сейчас проводит исследование системы. Ну, сейчас поймем, в чем причина. Потому что Сан Саныч вот тут следы видно, пробовал напрямую. Где-то у нас что-то лежит на массе. Двигаемся дальше, блин. Что, не размыкатель? Нет. О. Хотя пока хз. Ну. То есть пока еще разбираем.
Смотрим, что у нас здесь. Лучшая контролька — это лампочка. Ну, Вот, отлично. рабочая лампочка. Лампочка работает. А можешь померить вот отсюда до сель? Прям по болтам. Будет. Я потому что компрессор туда подключал и что-то как-то он... У нас тут палка-подпиралка такая Так, стоит. может быть прикол-то на болтах. Купил для УАЗа газовые упоры новые. Ага. У меня за зиму они кончились, купил новые. И в итоге, вот что по капоту покажу. Очень внимательно на упоры. Угу. У меня погнулся капот. Вот здесь вот. Вот А, здесь. то есть они Там сильно жесткие были, они ты сильно закрывал? жесткие, да. И как Ага. рычаг оно работало, и погнулся капот. Ага. Вот я не знаю где. А говорили, что для УАЗа. Ага. Ну, просто они сильно мощные были. Да, я потом уголок поставлю, как бы, Ага. усиление. Да не, лучше, мне кажется, проще купить что-нибудь послабее. А все равно там уже... Излом есть. Да, силовой Все, излом да, есть. да, да. Ну, что, это ж у вас. Это что? Где погнул, там выровнял, да дальше поехал. Да, я так и сделал, собственно. Ну, да и все. Найти бы их только еще в городе. Да на Китай-город, я думаю, поехать, что-нибудь подобрать. Но единственное, надо разобраться с этими вот индексами именно усилия ихнего. Ну да, вот я Чтоб как-то нет. то же самое не купить или еще хуже что-нибудь. Ну ладно, парни, сейчас мы немножко еще поразбираемся, чтобы тут не впустую. Вот у меня сегодня день расслабона. С утра машина со стуком приехала. Кстати, по стуку. С владельцем этого автомобиля договорились, через недельку он заезжает. У меня Акура стоит, ждет кое-какие датчики. Вот она. Вот. Сейчас датчики ставим новые в нее, там в мотор, датчик АБС, датчик детонации. Вот. Она уезжает, сюда ставим этот Патриот и будем разбирать. Будем промерять. Скорее всего, видео будет по этому автомобилю. Ну, где-то в одном цилиндре стук, связанный либо с поршнем, либо с шатуном. То есть, пока на данный момент так обстоят дела вот с этим автомобилем, который сегодня утром был. Ну, вот так вот обстоят дела у Сан Саныча. Что, сейчас будем проверять, как функционирует? Ага. Видимо, что-то несет. Она попыталась, да, или нет? Ну, что-то щелкнуло. Еще щелкнуло. Не, ну она, по-моему, такое ощущение, что попыталась покрутиться. Не, вот сейчас рынует как-то вообще непонятно. Непонятно. Так, снова экстренное включение. У нас подозрение на китайские клеммы. Сан Саныч, объясни, в чем проблема этого вот изделия. Смотрим внимательно, не отвлекаемся. Ни на что. На лампочку можно не смотреть. Меряем на клеммах аккумулятора. То есть в сам свинец, да, Да, мы да, да, прям в свинец. вдалбливаемся. Нормально, ярко горит. Ага. На болтик. Оп, Опа. ботва. Нигде теперь ничего нету. А теперь туда, на свинец, а, Ну тут, да. а тут на болтик. Даже я шарю. Да. О, то есть у нас проблема в той клемме получается. Причем только что, как бы Саня тестером смотрел, сюда все приходило. Один раз смыкнули. Только попробовал возбудить механизм,
и у нас все пропало. Продолжай материться. Че ты Нас заткнулся? заблокируют на YouTube за такие маты. Ну, Они покрасили клемму изнутри. Мне кажется, для ВАЗа надо делать то исключение. есть, ну вы вот понимаете, что вот эта вот херня называется клеммой, да? Мгм. Причем, ну, она сделана просто, ну, как сувенир для новогодней елки. Это сувенир просто в виде клеммы. Это не клемма. Вот это гипера. Мгм. Забери эту гадость. Сейчас покажем, как она должна выглядеть. Где моя большая бормашинка? Сейчас Саня ее обчекрыжит со всех сторон. Вдруг он залипнет. Здесь надо вот так вот руку на пульсе держать. Если что, по команде. Угу. О! Так, она в нейтрале. Все, можно включать эту фигню. Ну, покажи. А куда? Ну, наверх. Я думаю, что... Все? Да, наверх просто. А, вот так. Да. Видишь. Ага. Ага, это на разматывание. А, блин, огонь. Так, ну давай сразу беспроводную проверим. Вот, Сан Саныч просто заставил контачить Китайскую клемму. вот блин. эту клемму, да, он ее зачистил изнутри бормашинкой. Вот такой штукой. Че, по Wi-Fi? Да сейчас перемотаем его, если что. Сейчас закрепим лебедку на станине. Да, и все. Вот, друзья, вот чисто электрическая логика ремонта. Причина вообще как бы такая смешная, ерундовая и как бы глупая. Но чтобы было дойти до нее, блин, пришлось вот идти от обратного, именно от лебедки, от блока соленоидов и дошли до вот этой вот ерунды. Ну, вроде собираем. Вроде все получилось. Ну, тут, как говорится, Внешний шов, да? не все то солнышко, что встает. Вот так вот. Не все то клемма, что выглядит как клемма. Сан Саныч, он сам говорит, он не был готов к этому. Я не знал, что это будет. Да, он просто не сталкивался с такими клеммами и даже не думал, что вот так вот дело в них может быть. Но тем не менее, вот. Косоглазые друзья просто умудряются. Ну, просто китайцы они как делают? Один просто по телефону другому объяснил, как деталь должна выглядеть, а второй уже стоит возле станка и шлепает детали. Поэтому они просто похожи друг на друга, но на самом деле они разные. У вас тоже, кажется, индивидуально. Тестим. Можно беспроводной это батл. А вот теперь да? Сейчас я вот побольше размотаю. Давай мне пульт. Нейтралку. Что-то ни хера. Да просто веревка намотана так. Да, сейчас. Трос намотан, что. Сейчас в обратную сторону на размотку. Ну еще и хватит. Все, сейчас просто аккуратно смотаем. Да, и как бы на эту сторону немножко зайти. Так, начинаем сматывать, да? Да. Иди на эту сторону. Ну и потихоньку сейчас щелчками.
Глашечка. Есть контакт. Совсем другое дело, да? Вообще, она работает. О, чудо. Ну вот с лебедкой закончили. Но что-то по кайфу сегодня какой-то недогон. Вот. Решили еще кайфануть немножко с машинки тут. Поменять рулевой наконечник. Смотрю, что-то выворот у колеса. Ну почти как у дрифтового болида. Ну так, мужики, просто вам показать. Оказывается, вот упорный болт здесь. А здесь стоит обычный. Ну, короче, немножко местами оно перепутано. Ну, вот так вот иногда бывает. Кто-то ж это делает. У кого-то получается все. Будет работать. Ну, забор-то справа вата идет. Ну вот на нем и будет завязан провод. Да. Сан Саныч установил мультитроник. Да, тут инструкция как, блин, к ракете какой-то. Вот как узнать? Привязал его даже к бакам. К правому баку. Наверное. Скорее всего, да. Так, вот. Вот. Ну вот у нас, в принципе, молодые парни покупают себе УАЗы, катаются на них по кайфу. Мы ремонтируем их по кайфу. Короче, во Владивостоке есть кайфарики. Ну и за исключением тех, кто реально понимает, если он купит себе УАЗ, то это конец его половой жизни. Ну и вообще интимной карьеры. Интимная карьера. Ну для кого начало, для кого конец, понимаешь. Потому что, ну, Патриот стоит 500 тысяч, и Porsche Cayenne стоит 500 тысяч. Ясен хрен, хлопец какой-нибудь купит себе Cayenne, и будет это ведрище под окном стоять, блин, без возможности заправиться и отремонтироваться. Ну вот, парни, такое вот было видео на сегодня. С вами был Сан Саныч, Макс, Владивосток. Все, всем пока.